Приветствую, дорогие друзья! Меня зовут Павел Шульга. Я являюсь руководителем и спикером Академии SEO. В рамках курса Как вывести свой бизнес в интернет я проведу модуль о SEO продвижении сайтов. Итак, в рамках этого модуля мы с вами рассмотрим такие занятия. Мы поговорим о том, что такое SEO, как оно работает. Мы поговорим о том, как сделать аудит конкурентов. Мы поговорим о том, как собрать все запросы, по которым вы хотите, чтобы ваш сайт был в топе поисковых систем. Также мы поговорим о внутренней оптимизации. Разберем ее на два небольших занятия. Основы внутренней оптимизации и э, некоторые тонкости и нюансы внутренней оптимизации сайта. Также поговорим о контенте сайта, какой он должен быть для того, чтобы поисковики поднимали именно ваш сайт в топ поисковой системы. Дальше мы поговорим о ссылках. Э, какие бывают платные ссылки, какие ссылки бывают бесплатные, как именно их добывать на ваш сайт. Сайт. Также поговорим о социальных сигналах, как социальные сети влияют на продвижение вашего сайта и о поведенческих факторах, как влияют пользователи, которые находятся на вашем сайте, на вашей позиции. Итак, в рамках этого занятия мы с вами разберем, что такое SEO, обсудим основные мифы о SEO, которые витают вокруг нас с вами, и поговорим о том, какие же сайты попадают в топ-поисковые системы. Итак, SEO это, когда любой человек набирает любой запрос в любую поисковую систему, перед ним выстраиваются в определенном порядке сайты. Да, сверху есть контекстная реклама, но основной блок туда, куда именно кликают люди, он находится... Под э, чуть ниже. Это 10 сайтов, которые находятся на первой странице, основные сайт, и так далее. Итак, наша с вами задача сделать так, чтобы наш с вами сайт попадал именно на первую позицию в этой выдаче по нужным нам запросам. Потому что уже сейчас тысячи, сотни тысяч людей им ищут именно ваши товары или ваши услуги, но, к сожалению, может быть, не находят ваш сайт. Итак, мы с вами разберем основные мифы, которые касаются SEO. Первый миф – это то, что SEO – это долго. Давайте вспомним, сколько времени вы уже занимаетесь вашим бизнесом. Подумайте, сколько лет, месяцев или там, десятилетий вы еще собираетесь заниматься своим бизнесом. Возможно, это то дело, которое вы готовы передать своим детям. И теперь подумайте, полгода – это долго, Хорошо, год в суперконкурентной нише – это долго для вашего бизнеса? Так в основном говорят люди, которые тестируют бизнес. А когда вы уже определились с ним, понимаете, какой сайт вы хотите, чтобы он находился в топе, SEO – это самый ключевой источник трафика, который вам стоит использовать. Следующий миф о SEO — это то, что это сложно. Действительно сложно. SEO — это сложно определить, какие же фишки, какие же тонкости, какие настройки нужно сделать конкретно с вашим сайтом, чтобы он попал в топ. Если вы будете слушать абсолютно всю информацию, которая есть в сети интернет, и тестировать на своем сайте, это будет действительно очень сложно. Но если вы будете перенимать опыт людей, которые уже на данный момент в течение 10 лет продвигали свой сайт и сложили определенный алгоритм, для вас это будет все очень просто. Именно об этом мы с вами и будем говорить. Следующий миф о а, а SEO это то, что SEO это дорого. На самом деле, в понятии вообще рекламы слово дорого не существует. Есть только понятие возврата на инвестиции. Если вы проинвестировали в свой сайт, в свой бизнес, к примеру, 1 доллар, и вам он не вернулся, это уже дорого. Поэтому мы с вами будем говорить о том, как сделать так, чтобы э, все те вещи, которые необходимо сделать над сайтом, вы делали только эффективные, только те вещи, которые действительно будут работать, и чтобы они уж точно вернули вам ваше затраченное время или деньги. Следующий миф о SEO это то, что Постоянно меняются алгоритмы поисковой системы. И вот сегодня мой сайт будет в топе, потом что-то произойдет с поисковой системой. И мои все, мои все деньги, которые я вложил, все время, которое я вложил, оно все э, уйдет в никуда. И придется начинать все заново. К сожалению, это не так, или к счастью, поисковые системы делают все смены алгоритмов из-за того, что все в нашем мире уходит от количественного показателя, более качественного. Если раньше всего лишь было несколько сайтов вашей тематики, и вам нужно было просто сделать этот сайт для того, чтобы он попал в топ, сейчас же поисковой системы и сотни сайтов из тысячи возможно вашей тематике нужно выбирать только лучшие сайты. И поисковая система с каждым сменой алгоритма пытается найти тот сайт который занимается небольшим обманом поисковой системы а мы с вами будем говорить о том как помочь поисковой системе понять что ваш сайт действительно достоин того чтобы находиться на первой позиции. Так следующий миф это конкуренция. Все говорят, что все очень большая конкуренция, сайты продвигаются по 10 лет и так далее, и так далее. Но я вам скажу честно, я конкуренцию очень сильно люблю. Почему? Если там есть большая конкуренция, значит там есть спрос, там есть заказы, там есть прибыль, там есть деньги. Именно поэтому вы не должны бояться конкурентной ниши, потому что именно конкурентные ниши, конкурентные темы принесут вам действительно очень большие деньги. Следующий миф заключается в том, что нет специалистов, которые смогут продвинуть ваш сайт в топ или же нет специалистов которые могут помочь вам продвигать сайт в топ поисковой системы к сожалению это также миф проблема находится лишь в нас в людях которые заказывают продвижение сайта Итак, какие же сайты попадают в топ поисковые системы первое. Это те сайты, которые действительно качественные. Поисковая система, одна из самых главных задач поисковой системы, это уже в первом результате, ну максимум во втором, ну хорошо, в третьем результате, в своей выдаче, донести до человека э, ответ на его вопрос. То есть в первом же результате ответ на его вопрос. Поэтому в самый верх поисковой системы по тем или иным запросам подтягиваются сайты, которые максимально отвечают на запрос, который ввел пользователь. Итак, это будет одна из основных наших задач в рамках нашего модуля. Следующий... Пункт, э, какие сайты попадают в топ, это сайты, о которых говорят в сети интернет. Те сайты, на которые ссылаются с других источников. И мы об этом также с вами поговорим. В этом занятии мы разобрали, что такое SEO, как оно работает. Мы разобрали все основные мифы, которые витают вокруг SEO, и поговорили о том, какие именно сайты попадают в топ поисковой системы. В следующем занятии мы с вами разберем, какой стратегией продвижения сайта мы будем пользоваться и обязательно сделаем аудит конкурентов.